Волонтерський рух у Кривому Розі в підтримку військовослужбовців, які перебувають на сході країни, не згасає. Серед тих, хто займається питаннями благочинності, і спортивний директор міської федерації рукопашного бою, заслужений тренер України Анатолій Волошин. Цього разу він зміг поєднати зусилля всіх небайдужих. Відгукнувся на пропозицію, і колишній вихованець федерації, чемпіон Європи з рукопашного бою Олексій Рухленко. Він придбав для санітарної частини 17-ї танкової бригади 45 п'ять плазмозамінюючих в ГКДС. Ці ліки використовуються для проведения до лікарської терапии при пораненнях. Это как бы отдельный у нас так проект, который пока движется только в информационном ключе, что э, в Америке на батальонном уровне, то есть то, что у них называется road to facility, то есть учреждение роли 2, у них по ролям разделены, уже содержится минимум от 40 до 60 доз плазмы, которая хранится на минус 20 градусов Цельсия. Это значит, что только человек был выведен из-под огня и попал в батальонный госпиталь, еще даже не мобильный, ну или мобильный госпиталь, но это еще до города, до военных госпиталей. Ему уже в случае острой массивной кровопотери, в случае развивающейся при этом геморрагического шока переливается размороженная плазма. То есть это гораздо раньше, чем если человека уже отвезли в стационарный госпиталь, и там уже даже военные начали с ним что-то делать. Это на часы раньше. И иногда эти часы крайне критичны. То есть там первая линия, которая у нас уже с горем пополам налажена, это просто восстановить объем, неважно чем, просто физраствором. Вторая линия – это восстановить плазму, потому что это имеет тоже существенную роль. Вот с вот этой второй линией, с тем, чтобы максимально близко придвинуть хранение плазмы крови к линии, хотя бы в мобильных госпиталях, мы как бы начали возиться, но это, наверное, еще надолго. Свои знания с доликарской спротишоковой терапией криворийские спортсмены планируют реализовывать и надали зокрема Алексей Рухленко, я кандидатом физико-математичных наук, и присвятив выучению цей темы тривалый час. Слава Богу, тема индивидуальных аптечек так или иначе была закрыта, а вот тема следующей линии, что нужно делать после того, как кровотечение остановлено, что нужно возобновить объем циркулирующей крови, что далеко не всегда имеет смысл ждать именно госпиталя, чтобы это произошло, а это должно происходить произойти на еще до госпитальном этапе, она как бы по ней был пробел. То есть, когда мы узнали, какие у вас в части есть растворы, оказалось, что у них все растворы, там физрастворы, рингер и прочее, были только в стекле, что значило, что только когда человека привели уже в госпиталь, ему можно что-то и переливать, возобновлять давление, чтобы поддерживать его, это стандартная противошоковая терапия. Мы тогда начали заниматься тем, чтобы обеспечить их мягкими растворами, которые в пластиковых мешках, которые позволяют еще на этапе, когда человека несут на носилках, или он просто вынесен из-под огня в окопе, установить и начать переливание, потому что это на самом деле одна из критически важных вещей. Чем ранее будет возобновлен объем циркулирующей крови, хотя бы минимально, вот, хотя бы до приемлемого давления там, 100, пикового систолического, тем лучше человек будет перенесет этот шок, тем, если он был этот, этот шок, тем легче после этого последствия, то есть тем это все дело лучше. Приятно, когда такие люди вот стояли у истоков федерации, когда вот только все начиналось, воспитанники Анатолия Анатольевича, и вот сейчас уже Алексей, как вот, сказал, является кандидатом наук физико-математических, то есть а занимался карате, тоже на этом поприще достигал он, Неоднократний чемпіон України. Ну, значить, ну хочеться сказати, подростающе покоління наше равняється таких людей. Тобто, ще раз доказую, талантливий чоловік, талантливий. У день акції для бійців танкової бригади та сорокового батальйону, які вже вдихнули попіл війни. Представники міської федерації рукопашного бою і традиційного карате передали також справжній оберіг старовинний хрест. У нас очень много занимается детей, и пришли родители, вот, передали нам крест, как у Бариха. Этому кресту более 100 лет. Вот, дедушка, который был ветеран войны, попросил передать крест в действующее подразделение. Ну, так как мы больше всего сотрудничаем с 17-й танкой, с 40-м батальоном, этот крест Бариха мы передаем в 40-й батальон, потому что я думаю, что после Иловайска ну, им нужна помощь. Мы сейчас и занимаемся и э, пленными, которые там находятся с 40-го, ну и также помощь им оказываем. Поэтому я думаю, что э, они сейчас собрались сделать каплычку к маленькую при воинской части. Ну, я думаю, это поднимет э, боевую и подготовку, и настроение бойцов. Криворізькі рукопашники і каратисти, які з часів створення федерації дотримуються її девізу, зупинимо агресію разом. З червня минулого року активно допомагають українським військовослужбовцям і залучають до благодійності своїх вихованців. З поміж іншого, вони постійно відвідують наших бійців, а дехто із спортсменів і сам служить у зоні бойових дій на сході країни, проводять благодійні акції і збору гуманітарної допомоги, збирають кошти в підтримку української армії, а саме для придбання. Спецзасобів